Сильный кашель у ребенка с температурой, чем лечить? При кашле у детей нередко растет температура. Для того, чтобы ускорить выздоровление, необходимо действовать по рекомендациям врача. Нельзя принимать лекарства без назначения и полагаться на народные методы лечения. Ребенок кашляет. Виды детского кашля. Когда в дыхательных путях ребенка скопилась слизь, оказалось инородное тело или появились вредные микроорганизмы, начинается кашель. Это защитная реакция, возникающая рефлекторно. Если нет мокроты, кашель считают непродуктивным и называют сухим. Задача родителей — помочь ему стать влажным. Когда мокрота начнет отходить, значит, ребенок идет на поправку. Сухой кашель, как и влажный, может носить различный характер, не прекращаться ни днем, ни ночью. Тогда его считают постоянным. Приступы происходят в определенное время суток, например, утром после сна. В этом случае говорят о периодическом кашле. Его также называют эпизодическим или легким, разделяют на дневной и ночной. Кашель различают по длительности: хронический или затяжной, беспокоит малыша более 21 дня, острый проходит в течение 3 недель. Обычно, чтобы избавиться от неприятного симптома, требуется 10-14 дней. Важно! Опасность представляет лающий кашель. Если вовремя не принять меры, он может привести к отеку, гортани или ложному крупу. Почему появляется кашель и поднимается температура? Температура и сильный сухой кашель ребенка возникают по нескольким причинам: вирусные заболевания, сопровождающиеся появлением насморка. После слизистых выделений у малыша начинаются боли в горле, беспокоит першение и, как результат, сухой кашель, грипп. Болезнь начинается с резкого повышения температуры, значения могут доходить до 40 градусов. Развивается слабость, болит голова. Следом присоединяется кашель, ларингит. Отличительный признак — сиплый голос. Температура держится в районе 38 градусов, коклюш. Инфекционное заболевание, сопровождающееся затяжным кашлем. Лекарства на него не действуют, он проходит самостоятельно, но через продолжительное время. Проявляется приступами, выматывающими ребенка, может спровоцировать рвоту, фарингит. Вирус действует на слизистую горла, вызывая воспаление. Температура при этом растет, но незначительно, обычно останавливается на отметке 37,5 кори. Появляется лающий кашель, на теле заметна красная сыпь. Это опасное заболевание, оно требует немедленной госпитализации, бронхит. Его можно заподозрить, когда малыш плохо спит ночью, у него появляется одышка. Наличие температуры при этом – опасный признак, воспаление способно прогрессировать и привести к пневмонии. Тянуть с лечением не стоит, должен контролировать его врач. Родители не смогут сразу определить, что вызвало сильный кашель у ребенка с температурой. Самостоятельно назначенное лечение в лучшем случае не будет иметь результата. Только педиатр сможет поставить диагноз после того, как осмотрит младенца, послушает его дыхание и увидит горло. Осмотр врача, срочный вызов специалиста. Нужно вызвать врача, если наблюдаются симптомы: ребенок хрипит и посвистывает во время кашля, малыша одолевают приступы, с которыми тяжело справиться, он задыхается при влажном кашле, мокрота имеет зеленый оттенок, у крохи синеют кожные покровы, в первую очередь носогубный треугольник, температура тела превышает 38 градусов и держится на протяжении 3 дней, кашель длится от 3 недель, при этом появились боли в груди. Рекомендации по устранению симптомов. До приезда врача или визита к нему нужно помочь ребенку улучшить самочувствие. Например, температура, перескочившая порог 39 градусов, может быть опасной, необходимо ее сбить, не дожидаясь специалиста. Нужно ли сбивать температуру 38 градусов? Сдавать препараты, снимающие жар, советуют, когда температура тела выше 38,5. Если ребенок мучается и при более низких значениях, ждать не нужно. Оценивать необходимо именно самочувствие малыша, его поведение, жалобы. Кашель у грудничка с температурой 38 градусов требует немедленных действий. Чем меньше кроха, тем стремительнее развивается воспаление. Обратите внимание, если ребенку не исполнилось 3 месяца, то температуру необходимо сбивать уже в пределах 38. Нельзя ждать, если у малыша есть заболевание сердца. Даже субфебрильная температура для него опасна. Что делать, если температура растет? Когда температура тела растет и жаропонижающие средства не действуют, необходимо вызвать скорую помощь. Чтобы помочь малышу, можно обтереть его полотенцем, смоченным водой.
Она должна быть на градус прохладнее, чем температура тела ребенка. Нужно помнить, жаропонижающие можно давать с интервалом в 8 часов. При необходимости, если нужно дать лекарство раньше, препараты с разными действующими веществами чередуют. Температура у ребенка. Как снять приступ кашля? Избавиться от приступа кашля поможет влажный воздух. Нужно завести ребенка в ванную комнату, включить теплую воду и прикрыть дверь. С этой задачей справится небулайзер, который можно заправить физраствором. Пары жидкости осядут на слизистой оболочке горла и кашель стихнет. Пока проводятся манипуляции, необходимо вызвать скорую помощь. Особенно это необходимо, если ребенку, просыпающемуся от приступов, еще нет года. Теплое питье избавит от першения и сделает кашель продуктивным. Теплое питье. Оно не сможет вылечить, избавив от неприятного симптома, но облегчить проявление. Не обязательно давать ребенку воду, можно предложить молоко, морс, чай. Зависит от того, что малыш уже успел попробовать и что предпочитает. Важно, после 2 лет детям в молоко можно добавлять немного соды или минеральной воды. Вспомогательной процедуры. Если ребенок кашляет, ему необходим влажный воздух. Нужно позаботиться, чтобы в его комнате было комфортно и не душно, проветривать помещение, проводить влажную уборку. Рекомендуют закапывать в нос солевые растворы. Это можно делать как в период болезни, так и в целях профилактики. Во время приступа кашля нельзя оставлять ребенка одного. Он должен чувствовать, что родители рядом и готовы помочь. Беспокойство усилит кашель и ухудшит самочувствие малыша. Чего делать нельзя? Если у ребенка сильный сухой кашель и температура, нельзя лечиться самостоятельно. Тем более не стоит принимать антибиотики без назначения. Они борются с бактериями, против вирусов оказываются бесполезными. Только педиатр скажет, когда поставить диагноз, чем нужно лечить кашель с температурой у ребенка. Детям до 2 лет не рекомендуют давать муколитические средства, способствующие отхождению мокроты. Младенцы не в состоянии справиться с большим ее количеством, кашель может усилиться. Обратите внимание, чтобы сбить температуру, нельзя обтирать малыша уксусом и другими спиртовыми растворами. Можно использовать только воду. Мнение Комаровского: если у ребенка кашель и температура, то нужно выяснить причину подобного состояния. Комаровский уверен, что с вирусом ребенок в состоянии справиться сам при помощи родителей. Он призывает не увлекаться жаропонижающими и дать возможность иммунитету работать. Естественно, если отметки достигают критических значений, без лекарств не обойтись. Не стоит кутать ребенка, парить ему ноги и ставить горчичники. При температуре подобные действия запрещены. Компрессы и другие народные методы больше успокаивают родителей, чем имеют лечебное действие. Важно позаботиться о питании малыша, предлагать ему легкую пищу, богатую углеводами, обильное питье. Когда самочувствие ребенка не улучшается в течение 3-4 дней, нужно вызвать врача. Профилактика кашля с высокой температурой. Чтобы снизить риск заражения вирусными заболеваниями, нужно заботиться об иммунитете. Младенцев рекомендуют кормить грудью минимум до полугода. Детей в любом возрасте нужно одевать по погоде, обеспечивать здоровой пищей, включать в рацион фрукты и овощи. Малыш ест овощи, увлажнение слизистых, ежедневные продолжительные прогулки и комфорт дома помогут избежать не только кашля с высокой температурой, но и других болезней. Если защититься от неприятных симптомов не удалось, за ребенком необходимо пристально наблюдать. Когда жар не спадает, понадобится помощь врачей. Не стоит откладывать визит к педиатру, если ребенок задыхается или его кожа синеет. Видео